Ребята, всем привет! Хочу рассказать, как снять храповик или гайку храповика. Получается гайка коленвала на 23.05 1.3. Вот эта гайка, которая надо ее бить. Там посмотрел 20 видео, никто ничего не сказал. Надо бить, надо что-то делать. Короче, уже немного даже так он били, что потянули даже ключ. Вот этот советский. Не говоря, что вот такое говно купил на рынке. Его покрутило. Короче, все это бред. Надо ударять там этим, что-то еще делать. Короче, поговорил с одним знающим чуваком. Он говорит, снимаешь стартер, скидываешь стартер. Клинишь в зуб монтировку и откручиваешь. И то, что там тормоза, первая скорость, вторая, третья, четвертая, все это, все до жопы. Вот так вот проворачивается ключ и упирается уже сюда. Короче, оттуда до сюда. Вот. Заклинил монтировкой, 2 болта стартера скинул, вон стартер. Я даже его не вытягивал, он уперся. Заклинил ключом, только клац, и пошла гаечка. Я уже 3 дня ее снимал. Это жесть. Когда вот она пошла, собака бешеная. 3 дня я не спеша ее снимал. И вот просто буквально зафиксировал маховик. Ну, не, она даже не сильно и ржавая. Это тут, наверное, какой-то герметик резьбы есть или что. Что, эту теперь надо снять. Короче, тема. Скинули стартер, зафиксировали маховик, открутили. Не надо ничего бить, ничего скакать. Всем удачи.